Ну там я, когда смотрела не по игральным картам, по наступлениям именно, да, заварушки какие-то могут быть. И касательно границы Украины с Беларусью. Ну, это ДРГшники, там пятерка падает, это фигня. Ну просто, да, вот показала 13-й 13 аркан, смерть. 13-й аркан, и рядом Луна выпала. То есть полнолуние, когда полнолуние как раз 13 числа. Смерть 13-й аркан. То есть, мне прям пошло, типа, что вот с 13 числа там какие-то будут тузанина какая-то начнется. А ну, как спросить, хотела, Розик было. Мы дивились-то загалом цілі плани ворога на сечень місяць А mm что -hmm. mm -hmm. okay. yeah, такое? Карты маленькие. Пол моего ногтя. Но обстрелы тоже будут, да. Карта дьявола. Сейчас. Ну, мне что-то реально кажется, что где-то там с 12 с 13 13 полнолуния начинается. Что у них какой-то клин пойдет на старый Новый год? Как раз 13 число. Прям так все четенько. И везде показывают ю. Солнце падает. Там падает у скубков. Покажите мне Херсонскую и Запорожскую область отдельно. Но Запорожская очень сильно нужна. Запорожская область прям стратегически для них важна. Очень сильно. Показывают движение, бои, показывают по пятерке мечей. Шестерка мечей, движение сразу. А чем мы испугаемся, спрашиваю, почему выпала вот эта вот вся байда, да, вот, э, ребята. Какие все карты падают здесь? Смотри, я сразу говорю, да? Почему мы испугаться можем? Два варианта у меня. Сразу показываю карты. Вот карта смерти. Десятка мечей. Плохое сочетание. Mm -hmm. Восьмерка мечей звезда. Туз мечей. Башня и тройка пентаклей. Короче, либо запугивание ядерка дойдет, орешник, ядерка, я не знаю, да, мы сейчас просто вот, сюда до какой-то такой точки, что прям что-то вот уже прям чуть ли не летит, вот прям вот уже нажали кнопку. Либо здесь ситуация с атомной станцией, потому что я сон свой помню про атомную станцию, про Чернобыль и так далее. Чем мы испугаемся, говорю сильно, это вот ответ на вопрос. Тут какая-то фигня связана, радио атомная станция или ядерка, два варианта. То есть так и так может означать, понял? Слухай, а це може бути пов'язано з Курською атомною станцією, тому що знаємо, що мета ЗСУ взяти цю станцію. Чи не зробить... Я сьогодні думала, думала Терапі. об этом, раз. чесно, думала об этом. Правда, А от Запорожська у мене, Черноб... Чорнобильська, давай так, Чорнобильська нічого не буде, не Чорнобильську просто показали, як, типа прототип Запорожська, і, вот, да, і от, от Чорнобильську все забуваємо oh. про неї. Я просто от думала сьогодні про Курську станцію, але що-то мені взагалі не подобається здесь. Карты такие, прям, ну, десятка мечей, смерти, типа, что чуть уже не кнопку нажали, какую-то, я же говорю, что-то уже прям совсем. Испугай. Пековый Пу... валет выпал. Пустота, все равно. Поняла, падает. Типа, спокойно, все хорошо. Что-то они там бля, придумали с этой станции, я так просто не могла сниться, потому что как раз этот период был перед Новым годом, мне снилось, да, по-моему? Перед Новым годом. Не на Новый да. год, перед Новым годом, да? Вот, это как раз эта смена, типа, уже начинает энергия меняться немножко, меняется там окончательно 10 января, да, то есть 10-13, вот, вот где-то вот там. Думаю, в этом году все таки 13 потому что 13-го полнолуние, и как раз вот оно вот, -вот четенько. чётенько, ну, старый Новый год, все вот, вот. Но просто такие сны с ней снятся, но не может так быть. Как раз меняется энергия, трансформация заканчивается, и в конце старого года показывают события нового. Что-то вот с атомной станцией, значит, будет. Значит, не про орешник, наверное. Что-то про атомную... Я просто сны свои знаю и знаю, что он так просто не снится мне. И прям сон такой был уж... Не по себе мне было. Сейчас давай отдельно. Хорошо, давай сейчас я на игральных посмотрю про Курскую. Запорожская или Курская. Потому что здесь мне больше... Вот мне лично больше здесь отклик от станции идет, Не про Орешник. Понял? Что-то вот прям как-то по станции не так. Непонятно пока когда как попадала пика вся, но я не понимаю, пока когда. Пока мне не показали, когда. Но как-то меняется, оно еще. Сейчас, скажите, пожалуйста. То ли это весна, может, это где где-то там март, апрель, не знаю. Ну, а до этого да. я, есть возможность это остановить, я думаю. Так, жизнь. ну, давай подожди так, пока мы, мы пока не говорим даты и период, это просто мое личное мнение сейчас, я по картам этого не видела, это просто посмотрим. Ну, будем это, не знаю, будем смотреть. Так, сейчас, секундочку. Да, Курская станция или Запорожская больше это, по этим картам. Ну, блядь, ну, ты знаешь, тоже матюкаться начала. Здесь на Курскую прям пика падает, вот тут спиковый вниз падает. Ну, такое. Девятка пика на Запорожскую. Ну, ну, тут спиковый вниз прям. Мы пересрем так. Чего-то. Вот, смотри, оно падает здесь. Еще. Я не знаю. Есть загроза радиации по территории Украины. Что-то прям пересрут все. Оно сейчас у нас на Запорожскую. десятка пика ну, Там туз выпал. Вот десятка пика падает. Там туз падает. Перевернутый вниз еще, не вверх, а вниз падает. Я думаю, что это и будет касаться радиации, что мы обосремся немножко, потому что не может так просто Ну... Семерка, я думаю, что да. Такое. Ладно, хорошо, давай так. Мы пока это посмотрели вкратце, да, пусть оно так остается, потом будем копаться в этом, потому что тут сейчас его копать. Мы сейчас придумаем 300 еще каких-то этих себе. Не надо. Информацию показали, пусть она пока в воздухе повисит. Так, это вы, я понимаете? думаю, нам что покажут. Но я говорю, этот сон, про Чернобыль. Ну, такое себе. И сегодня я задумалась про Курскую станцию. Я сижу себе и думаю, хера, просто так, у меня в голове вдруг. А что это я про Запорожскую говорю? А может, это Курская? Просто в голове, вот просто так, знаешь, у меня как вот, вот все. Тут увидела эти пику, это увидела такая, ну, может, это Курская? И как раз ты меня спрашиваешь об этом. Посмотрим. И смотри, это как может... раз там какой сон был, да, если проанализировать. Там каких-то коллаборантов заслушники Да может это на станции мы зайдем туда ее оккупировать типа и будь... ну может это к этому было а они там что-то знаешь типа Ну это как знаешь эти как они называются которые подрывают себя так-так-так как, как они каких как называют их не помню ну, ты понял о чем я говорю а, да, это, неважно, короче. Это знаешь, когда уже крайняк пол, на не такие, ну все, сейчас мы вам кнопку нажали и все, блядь, и взорвали. Ну ты понимаешь, что я говорю. Заминировали там где-то что-то, чтобы мы не взяли эту станцию. Ну тут Спековы вниз падает, мне не нравится карта. Серьезно не нравится. Я, ты знаешь, я, я типа не запухивала людей никогда, но я типа, мне не нравится. И сны мои мне не нравятся перед Новым годом. Так, ну если так подумать, я была не в, не в теплой одежде во сне. Мне кажется, это все-таки весна, потому что я была раздета. Ну то есть не знаю, кофточка у меня какая-то с джинсами там была, или что-то, То без курток, без ничего. Не было курток. Все, это тоже важно, я вспомнила. Так, а ну, подожди, ну, давай так. Я так я думаю, да, что до этого питания. Хочешь еще что-то уточнить, так? Ну, сейчас посмотрим. Весной действительно может быть какая-то ситуация с атомной станцией. Ну, меня интересует сейчас весной. Сейчас спросим весной. Алло, ну, типа, ну, yep. такое. Что-то тут я говорю. Весной мы спросили. Восьмерка пиковая, а тут пиковая еще падает. Король пиковый. Какая-то заварушка. А что это конкретно может быть? А, здесь где Хочу Таро взять. Что это может быть такое с атомной станции? Сейчас. Весной атомная станция. Мы пока не говорим ни про Запорожскую, ни про Курскую. Просто. Да, ситуация с атомной станцией весной. Карта смерти сразу падает. Дьявол и смерть в комбинации. Все. Тут больше нет вообще никаких слов. Что-то будет с атомной станции. Вот комбинация дьявола и смерти. Тут туз пиковый падает. Ну, то есть я ж... А, ну да, еще смотри. С чем связано? Солнце перевернутое, радиация. Вот, комбинация карт. Что-то еще перевернутое солнце падает. Видишь, вот так вот. Что-то они уже там придумывают себе. Дрочки эти. Мне кажется, шоколад попадут. Или что-то будет. Я тебе говорю, короче, я делала просто годовые расклады, много делала годовых раскладов. И у много кого на весну падает какая-то херня. Я уже и так посмотрела, и так. У знакомого падает, что пережил страх. У того страх, у того. Все на весну. Апрель падал, кстати. Я думаю, да что ты будешь жить? У меня страх даже падал. Я такая, да что это такое? Сейчас я спрашиваю, за что страх? Тут луна вот падает, башня. Короче, что-то походу будет Я не знаю. Что-то будет, либо это... Ну, мы про станцию спрашиваем. Мы сейчас не говорим про орешник. Орешник — это не самое страшное. Я тебе говорю, что-то будет связано, они что-то придумают. Чтобы мы все обосрались. Так просто карты бы не падали и не показывали. И сны бы и так бы не показывали мне атомную станцию. Поэтому хорошо, вопрос следующий у меня. Э, это будет пустое или нет? Это самое важное, наверное, спросить нужно, да? Угу. Потому что везде, у каждом в раскладе, сколько бы ни делала, весна у всех какая-то. на <решен> прогнозы. И все как-то весной, вот я знакомым делала, все как-то весной связаны между собой. Что-то я не понимаю. Тот за того боится, тот за что-то вообще. Что... Ну, вот, вот карты показывают, что это состанция атомная. Какое-то известие, что это такое. Почти то Пустое переживание будет, или что-то реально там у них чтобы не материться, взорвется. Ну, смотри, вообще покажет валет пиковый, пустота, да, все-таки выпал валет пиковый, я очень хотела, чтобы он выпал прям вообще, да, вот он выпал, таки. Но изначально десятка пиковая, то есть что-то таки будет все равно. Потом валет пиковый падает, да. Не знаю, посмотрим. Будемо дивитися обов'язки Будем, держати просто во вніманні в своєму та це весна більше, не весну всім падає, що то там непонятно такої А з'явилися такі усні домовленості і інформація про те, що може відбутися зустріч Зеленського і Трампа, і вона може відбутися вже наприкінці січня місяця. Чи дійсно вона відбудеться ця зустріч, і чи може вона бути такою доленосною для України? Может, валет падает, десяточки, шестерочки, две, да? Да, может. Я думаю, что там плюс-минус, ой. Может, на мой день рождения где-то. 29-го мой день рождения, как раз там где-то, я думаю, плюс-минус, вот, вот, может, там, в те вот временные рамки. Ну, после а? днюхи Зеленского, получается. Или перед, или после. Он там где-то со мной пять дней разница, по-моему, у нас. Не помню число точно. Ця зустріч буде більш порожня, тобто безрезультативна. Чи дійсно може бути такий суттєвий результат для України, якщо так, то хороший чи поганий. Пуста воля пікуна? Пусте розговори, сімьорк. Ще говорять про те, що навесні може відбутися зустріч Трампа і Путіна. І Є такі розмови про те, що от після цієї зустрічі точно можуть вже відбутися перемовини і процес завершення війни. Знову ж таки, чи буде ця зустріч, і чи дійсно а, після цієї зустрічі може ситуація зрушити з місця? раз разопросів секундочку розложила. Ще раз навесні так, буде зустріч а, Путіна і Трампа? І друга, це чи буде вона дійсно доленосною? Ну, опять таки, вона може бути, но на итог. Ну, То есть я так поняла, що до сраки є переговорів, разговоры... вот опять семерки, розговори. Вот. Смотри, сразу. У нас два чоловіка, да? у нас Путін і Трамп. Смотри, вот Крестовый, вот Бубновый король. Да? Розговори, чьи крестовые и Бобновы, семерки Кристового і Бубнова. Проблемы какие-то у Крестового. Тут видишь, девятка Пикова. Кто-то не хочет, кто-то будет выпендриваться. Ехать или не, не ехать. Не, они оба конченые, поэтому я думаю, что там даже не будем, не будем даже загадывать, кто есть кто здесь. Правда, вот честно. Я даже думаю больше Трамп, потому что вот король Крестовый, а у меня король Бубновый очень на Путина похож. Смотри, как похож. Думаю. И прям очень. И я прям понимаю, что это точно не Трамп. Ну, то есть это карта Путина. К Трампу больше вопросов даже здесь. Вот. Його дев'ятка пікова, це він не особо хоч тут. Щодо наступів, зараз да. говорять активно про те, що Росія планує наступати на Дніпропетровщину, Херсонщину, Запоріжжя. Саме на ці три регіони найбільший тиск, окрім Донеччини, звісно. Чи дійсно це відбуватиметься? Ну... что тоже, результаты Смотри, я когда давала ТСН прогнозы, там вып... ну, еще до ТСН прогнозов, да, это просто как последний был, когда я про третий фронт говорила, там падало постоянно, что будет какой-то третий фронт. Но... Может, тебе тоже это говорила, я не помню просто. Просто да, вот. не казала Вот, так. вот, мы не понимали, третий фронт это что? Сумщина? Непонятно. Там падала пятерка мечей, как сейчас помню. Пятерка мечей это прокордонная территория. Днепропетровщина, она не очень далеко от России находится, так же, как и Сумщина, ну, по сути, да? То есть мы не знали, мы так. Ну, может, Сумщина, может, окей. Э -э, третий фронт таки может быть. Это правда. Давай просто посмотрим, все-таки реально ли, что там, откроют они его. Не про Петровщина ли это? Потому что, ну, не знаю. Как-то так смутное сомнение. Какие-то меня терзают. Хотя на сегодняшний день больше вот третий фронт, который показывала мне. Это не про Петровщина, а Сумщина все-таки? хочу -то, точно нет? ну на сумщину девятка пиковая выпала, но я думаю, это больше к ДРГ. Все-таки мне про Днепропетровщина, потому что у вот три. Вот то что я тебе говорила, рядом? шесть пик выпало. Тут три пики рядом выпало. Вот. Дорога, восьмерка, десятка пиковая. С потяжка. То есть, как обычно, они любят. Неожиданно, да, десятка пиков. Что-то вот. еще дорога вот шестерка перед этим выпала. И при интересе девятка выпала. Да. Я думаю, все-таки да. Ну, хорошо. Ну, хоть не ту пиковый, спасибо за это, потому что выпало уже. то есть они могут действительно, да, пойти в наступление, это Невропетровская область, правильно? Я правильно понимаю? Спасибо, пизделись мы. Пусть Пикова выпал таки шестеркой, вот. Но смотри, валет Пиковый, пустота, все равно пустая дорога. Да, то есть я думаю, что не все так страшно, как его рисуют прям. Вот. Если, допустим, бы вот, вот выпал бы сначала валет вот так Пиковый, да, вот первый, а потом бы шестерка и туз вниз Пиковый, я сказала бы, слушайте, ну пустое, пустое было, но никак пойдут, то там Днепропетровская область будет оккупирована вся. А выпала наоборот, выпала вот они планируют хотят, а итог волет пуковы. пустота, получат вот так вот, короче, вот так вот они. То есть они могут пойти, но это все будет хорошо. Так и в итоге их интерес, куда идти, прям самое такое сейчас, чтоб вот, что, куда? Давай, карты сложим сначала. Какие у них планы по наступлению, самое основное, куда, какое направление, чего, что я поняла, покажите мне. Смотрите, море снилось, понятно, все уже. Ну, слушай, туз червовый, туз червовый, туз кубков, второй. Туз кубков, это, ты понимаешь, это юг сразу. Самое основное движение куда? Две десятки, шестерка, вот и туз червовый, это юг. Это самое основное движение у них, которое вообще должно быть в этом году. Ой, ну я не знаю, я опять спросила про ту станцию атомной весной, дама, тут дама пиковая, и тут вниз за вот пиковой, но я не знаю, что с этой станции там будет, я не спрашиваю, какая она вот станцию показывает, и тут пиковый вниз, но если бы он хотя бы вверх был бы, вот еще изменения можно, знаю, ну тут ну, что вообще, она вниз падает. Сейчас, Узнать. Смотрим, короче. Ладно, пока давай это закроем, Почему, наверное... Так, так, буду... Она 300 раз уже показывала во всех раскладах, в... короче, уже все. что, -то что -то. связано будет с войной, что мы обосремся. Это падает на весну. Я предполагаю все-таки по этому станцию. Я уже просто все годовые расклады, говорю, когда делаю, я уже понимаю, что... Почему падают вот эти вот на весну карты. У, -у, -у. всех одно и то же. Кто в Украине находится... Будемо тоді чекати, можливо, десь у вісні тобі дадуть відповіді більш інші. Питали вже ж про ядер, про атомну станцію про цю. Ну посмотримо, я не знаю поки. До вісни, що є час, посмотрим. Так. Фух. Попри все, дякую тобі. Три... Налякала, но тем не меньше давайте все ж таки чіплятися за то, что есть еще час и может все змінитися. Ну, ты ж понимаешь, что типа дают просто информацию. Если так заранее дают информацию какую-то, значит скорее всего можно повлиять или значит скорее всего можно как-то ну предотвратить. Это все. То есть, ну если дают аж за столько месяцев информацию, то так же не может быть. Поэтому как-то может и нет. Я не знаю. Ну, ладно, посмотрим.